Я все вижу. Ты все сласть сожрала? А? Спасибо. Просто это очень вкусные. Я тоже их хочу. Видите, я черепушку перекрасила. Та-та! Мне сказали, мне до него далеко. Понимаете? Мне до него далеко, мне кто-то написал. Далеко-далеко мне. И я верен его батон. Ну, хоть далеко. Начало лишь бы было. Правильно же? Я большое сотворила. Обалдеете. Да-да, я забыла только. У вас всех вкуснее, всех красивее и на свете, и милее. Я забыла. Я не спорю. Красавицы. Что ради с вами спорить? Толку-то. Самовлюбленные. Самопроизведённые цацы. Не рыгни, не пердани, ложку правильно держи, да? Все не ешь, мой Маша. Суп правда вкусный. Триндец. Видите, какая она тоненькая? Капусточка-то моя, которую я резала-то. Зараза! Тридцать 7,4 у нас к вечеру. Поднялась температурка. Форели хотела купить. Забыла. Сметану забыла купить. Я мимо колбасы прошла и все. Завернула и ушла. Сегодня села в такси. Не говорит, садись. Юленька, ты что, замуж уходишь? Кто тебе это сказал? Ну, ты у нас, говорит, личность известная. Я говорю, нельзя пердануть, скажут, обосрался. Понимаете? За Гасана говорю, ё-моё. Меня уже женили на Гасане. Я хереваю. Народу не только нельзя ничего сказать, ему и показывать ни хрена не надо. Либо он говорит специально не так, чтобы человек показал, как на самом деле. Хрен да ни хрена. Этого вы не увидите и никогда. Потом когда-нибудь, может быть. Когда я вас пожалею.
Сейчас вам что-нибудь скажу. Это я волосы здесь чесала, волосы вылазят. Здесь стол в волосах. А не помыла даже его. Гера. Я еще хочу. Мы завтра с вами будем худеть. Сегодня очень вкусно. Завтра похудеем. Ладно? Я еще пойду. Очень вкусная похлебка. Вот очень прям, очень вкусная. Дай бог каждому похлебку такую. Вот как у меня. Вот. Дай вам бог такую похлебку. Крылышками помашем. Жарко. Он с печки. Я только что его сварила. Вон. Так вот. Ой, зараза. А сметана-то тю-тю. Ты где, зараза? Зайка, чё, моя хорошая? Градус чуть-чуть попозже померим еще. Мне на ногти идти делать. Вот эти вообще длинные. Неудобно. Или подточить самой. Поменьше. Зай, что случилось? Я тебе только что мерила. Зачем каждые 2 минутки нам мерить? Закрывай. Сок купила? Нету. Выпили. Я говорю, ребенку надо. Я вообще ничего не пила. Я даже не успела. Хотя я попила, да не успела. А кто его выпил-то? Я не знаю, я сам. Всю коробку. Я вообще только не выпила. Одевайся, иди в магазин за соком. Даже я пойду, что ли? Компот не хотят. Ну ладно, потом. Может, я сделала с малинкой. И с этим еще делала. С лимоном. Чаек. Да, он уже сбил давно. А потом мне говорят, зачем ты 6 ведер чеснока, говорит, садила раньше? Нахера, говорит, он тебе нужен? Хера себе, нахера. 6 ведер.
Может, больше даже. Мой крокодил бывший смотрит меня. Пускай скажет, сколько было. Каждый вечер смотрит. Он смотрит меня. Больше ненависти мне во мне от к нему. Жарко. Пипец. Я наелась и объелась. Спасибо вам большое. Кто поел вместе со мной, не брезговал. Молодцы, девочки. А вам так и надо, цацы.